Кошачий, пристальный твой взгляд, меня пронзает он сегодня. Твои повадки говорят, ты виноват, как в свадьбе сегодня. Оправдываться глупо мне, ведь ты шипишь при каждом слове, царапаешься, злишься, врешь, как зверь, томившийся в неволе. Я виноват, пусть будет так. Не стану я сейчас собакой, не то прекрасная любовь закончится, наверное, дракой.